Зачем нужно мыть тормоза? Да-да, тот самый скрежет и визг, который ты слышишь, вовсе не значит, что тормозная система умирает. Возможно, дело в накопленной тормозной пыли, грязи или даже мелкой ржавчине. Особенно заметно, если машина долго стояла или ты часто ездишь по мокрой, пыльной, ну или грязной дороге. Тормозные диски сделаны из металла, и когда влага попадает на горячий тормозной диск, появляется легкий слой поверхностной ржавчины. Эта ржавчина или грязь могут вызывать небольшие вибрации или шум, но обычно это проходит после пары нормальных торможений, ну или мойки автомобиля. А иногда можно воспользоваться и очистителем тормозов. Подпишись на канал, и в следующий раз я расскажу, как зима влияет на тормозную систему.